Вітаємо вас, друзі! Знову Янилі Толмач. Запрошую вас на бесіду в рамках програми Розмова на тему. Ми, як завжди, традиційно по четвергах присвячуємо її нашим талановитим землякам. Цього разу до студії завітали прибужани. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити керівника творчого об'єднання Прибужжя, методиста обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслуженого працівника культури України Валентину Кривцову, а також май, Творчого об'єднання Прибужжя, члена спілки дизайнерів України Тетяну Миколаївну Веремієнко. Справа в тім, що прибужани приготували для миколаївців сюрприз, який саме зараз дізнаємося. Я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами. На самом деле, коли к нам приходять творческого творчого об'єднання прибужжя, це завжди щось необычное. это всегда с изюминкой, это всегда, так вы знаете, представительно и торжественно. Валентина, вам слово. Что ожидает Николаевцев? Даня, спасибо за такие теплые слова. Да, действительно, начался год, и у нас начинается новый творческий проект. Это третий выставочный цикл «Новые имена Николаевщины», который будет проходить на протяжении двух лет свое творчество представят 10 художников и мастеров аматора Николаевщины. И в конце следующего года мы все, весь этот проект завершим заключительной большой выставкой, где все 10 участников покажут свое творчество, собравшись в одном зале. Начинаем мы творческий проект с персональной выставки Татьяны Веременко, которая представит свои работы, выполненные в технике квиллинг и вышитые картины, или как еще называется, светская вышивка. Думаю, что это очень интересно будет, потому что с Татьяной Николаевна Веременко, наша творческая группа, уже год, э, знакома. И сейчас, дорогие друзья, знакомство ваше э, может быть, кто-то уже слышал, может быть, в наших эфирах вы видели, но сегодня в рамках нашей программы я хотела бы представить следующий видеоролик для того, чтобы хоть немножечко вникнуть в философию искусства нашей сегодняшней гости. Давайте смотреть. Красні роботи наповнені неймовірною гармонією життя, буття. І саме сьогодні ми маємо можливість, шановні друзі, поспілкуватися з автором цих робіт. Сьогодні Тетяна Веремеєнко, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» у нас у гостях. Тетяна Ніколаївна, скажіть, пожалуйста, от для вас лично, як для чоловіка, чого починається творчество? Ой, це такий пространний вопрос. Сложний. Однак у кожного мастера свій путь. Своя формула этого всего. Да. Ну, для меня это прежде всего э, желаю. Я очень люблю красивое, все красивое: мебель, вещи, цветы, пейзажи ну, все, что в жизни. Э, рождает в душе вот радость вот это это все мне очень близко и э, прежде всего э, желание приумножить эту радость вот отсюда рождается какая-то творчество создать создать что-то красивое ну в рамках своих возможностей вот отсюда начинаю. Мальтина как вы познакомились как Татьяна стала членом творческого объединения в 2011 году в муниципальном выставочном зале проходила городская выставка мастеров молодых, начинающих мастеров города Николаева. И именно, наверное, это была значимая выставка да. все-таки для Татьяны Веременко, потому что именно на этой выставке было представлено больше 20 ее работ. В основном это была вышивка. К Виллинагам тогда еще Татьяна не занималась. И, конечно же, именно на этой выставке я тогда увидела и Инну Данченко, и Татьяну Веременко. Mm -hmm. Мастерицы подошли ко мне, познакомились, и я им предложила вступить в прибужье. Предварительно, конечно, мы посмотрели работы поработали плотно где-то mm -hmm. в течение года и было принято решение, что да, действительно, это те мастера, которые достойно представлять наше областное объединение. Вот это достойно представлять об этом побольше. Какие критерии? Вот от чего вы отталкивались, знакомясь с работами Татьяны Николаевны, потому что вы вот представляете точку зрения эксперта, когда мы говорим о квиллинге вышивка, она традиционная, мы больше ее понимаем. Но квилинг, это уже хочется вашу точку зрения увидеть, на что обращается внимание, когда дается оценка работ. Ну, для меня, как для руководителя областного объединения, когда приходят мастера, когда знакомишься с человеком, в первую очередь, конечно же, должен быть сам интересен по себе человек. Он должен быть многогранен, потому что мастер, он должен иметь такую, знаете, ну как, черту характера, черту в таланте расти. И, конечно же, когда общаешься с новым мастером, с новым художником, ты видишь потенциал этого человека. Когда мы знакомились с Татьяной, было видно, что это настолько многогранный человек, настолько он развит, разносторонне развит, настолько интересна она и как женщина, и как мастер, как собеседник. И, конечно же, я поняла, что те работы, которые сегодня она нам представляет, это сугубо вышивка была вот, немножко было росписи, пыталась росписью заниматься. Mm -hmm. вот, я, конечно mm -hmm. же, поняла, что на этом у нас как бы мы не останавливаемся, потому что человек находится в поиске. И вот она говорит, что что-то ищу, что-то хочу, я хочу попробовать, я хочу вот там увидеть, вот там вот взять, mm -hmm. тому научиться. Это очень важно. И в ближайшее время мы уже видели, что выставка на выставке были представлены работы из Квиллинга. Квиллингом занимаются, ну, знаете, только ленивые не занимаются, потому что это сейчас так модно. Но уровень, который представила Татьяна, ну, в течение полугода. Это действительно были очень интересные, я их называю 3D-квиллинг. Объемные. А, Объемные. И там да. не только техника квиллинг, там и бумага, пластику использует Татьяна, там и аппликация, там и акварельные карандаши, и подкрашивает, что-то переклеивает. И поэтому это уже зрелые, завершенные композиции. Это не просто какие-то вот наметки на что-то. Это действительно картины, которые интерьер. Картины, дизайнерские картины. Не зря э, у нас в спилке дизайнеров состоит наша мастерица. Я думаю, что это картины, которые достойно ее представляют, ну и она, как мастер, достойно представляет свое творчество. Татьяна Николаевна, давайте тогда сейчас начнем, подойдем, так сказать, к истокам. С чего начался вот этот поиск творческий себя? пока, пока женщина занята, и никогда думать о том да. А вот когда дети подрастают, образуется какой-то определенный кусочек свободного времени. И это, это время нужно чем-то со смыслом занять. Вот хочется, для меня лично важно со смыслом занять. И поэтому началось, начались какие-то поиски вот в, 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 в поиск жанра, да, в котором можно э, работать, чтобы это было удобно совмещать с семьей. Вот поэтому началась вышивка. Это можно делать дома, присматривая за ребенком и помешивая борщ. Вот. Поэтому вот с этого все началось. Потом вышивка, в тот момент вышивка тоже, это как бы искусство очень старое, но тем не менее нам было не очень оно доступно, как-то забылось оно немножко. А это был как раз всплеск, когда начали возрождаться эти старые рукоделия женские. И вот я как раз попала в этот момент. А потом уже вышивка, это, конечно, любовь первая, неизменная. Но тем не менее, хочется вот развиваться, хочется немножко идти вперед. И я дочь из студии своей, в которой она ходила, она принесла мне такую маленькую открыточку, сделанную из квиллинга. Из-за студии, да? Да, из-за студии, из квиллинга сделана открыточка. Мне очень понравилось, я попробовала это сделать. Но э, девочка тогда была маленькая, восьмилетний ребенок, ну что он может сделать, да? То есть мне это быстро, естественно, я преодолела это. А дальше, ну что дальше, не знаю, что дальше делать. А потом вдруг в интернете или в книге я увидела картинку оказывается можно не это делать можно делать вообще совершенно потрясающие Шедевры. вещи вот и вот я вплотную уже занялась квиллингом вышивка так немножечко отошла на второй план вот Но, тем не менее я к ней периодически все равно возвращаюсь вот и сейчас в данный момент вот квиллинг меня занимает больше потому что он дает невероятные возможности вот именно для реализации каких-то своих творческих замыслов потому что Вышивка это все-таки немного скованный такой жанр. Да? У тебя есть схема, у тебя есть нитки. И ты можешь философствовать <laughs> только вот в, в этих рамках. А квиллинг это гораздо шире. Можно плоский, можно торцовый, можно вот такой 3D делать, объемное что-то. То есть все, что душе угодно. Вот. На данный момент мне это интересно. Татьяна Николаевна, ну вот Валентина сказала, что сегодня квилинг это такой разносторонний употребляемый вид творчества, однако не каждому удается создать вот такие вот филигранные какие-то моменты в работах. Для вас что самое сложное в творчестве Квиллинга? Я уже уберу тот момент, что это долго, да? да это, это, не это невероятно, такое это терпение людьми, надо да. иметь, это люди с такой вот крепкой психикой, наверное, могут заниматься этим творчеством. Или наоборот, творчество успокаивает? вы понимаете, вот э, усидчивость, как бы, да, это, и терпение, это обязательный момент. Но это не только для квилинга, правильно? Да. Вот кто вяжет, вышиб ему тоже, то вышивка, то же самое. Терпение должно быть обязательно. Э, аккуратность обязательно должна быть. Вот э, квиллингом, как вы сказали правильно, занимаются очень многие, но результат у всех разный. Потому что темперамент, как бы, и подход к тому, что ты делаешь, у каждого человека свой. Вот для меня, в первую очередь, квиллинг это должно быть идеально аккуратно. Вот, это, вот тогда Любая, сам, даже самая простая работа, она будет смотреться хорошо. Самое сложное в квиллинге это когда ты ставишь себе какие-то э, цели, вот задумка какая-то есть, а теперь... Картинка у тебя есть, а картинку теперь нужно как-то придумать, как ее сделать из создать, бумаги, да? да. Вот это интересный очень момент творческий. Вот вот это самое сложное, наверное. Когда вы приступаете, вы видите картинку, да, но тем не менее вы говорите, что каждый новый шаг это открытие, это вот здесь и сейчас создается. А, какие вот этапы создания этих работ? Когда вы уже можете, вы вот, знаете, вот так отодвинуть и сказать, фу, все сделано. Наконец-то. Вот вот, вот, вот сейчас вам приведу пример да. последнюю работу, я готовила к выставке, которую я решила попробовать. Вот квиллинг в первую очередь почему вот цветы, да? Потому что это самая благодатная Конечно. тема, да? Это эффектно, самое. Это самый... эмоции. Да, это... это эмоции, это самый такой вот эффектный момент да, для угу. передачи, да? Вот я решила попробовать, ну цветы уже были, на что-то другое. Я взялась ягоды попробовала сделать, сделала ягоды. Значит, сначала делается рисунок, потом э, каждый элемент делается отдельно, а потом это начинает собираться в одну работу. Вот сделала, склеила, все, вроде бы все хорошо, все замечательно, отдала на оформление, принесла из оформления, вот вот здесь листика не хватает. Представляете? пришлось раз. Когда уже все запечатано, уже все запечатано, Вот почему не видел? Вот смотрел совсем другими глазами, как будто не ты делал. Да? Ну, что вот пришлось, они мастера. Да, пришлось раскрутить угу. и доклеить листик, потому что я же не успокоюсь, а спать не буду все равно. <свят> Надо доклеить. Ясно. Сегодня, что больше все-таки вот в квилинге озадачивает? Потому что вы говорите, что вы растете, вы хотите каждый раз что-то новое, что-то интересное. И, в принципе, это очень правильно до тех пор, пока мастер желает угу. развиваться, угу. он состоится как мастер. Он идет к этому своему будущему, и мастера и профессионализма в квилинге, что сейчас интересует, к чему вы стремитесь. Вот я очень хотела бы попробовать торцовый квиллинг. Есть это, когда полосочка клеится угу. на ребро. Есть, я, в общем-то, самоучка, я нигде не училась так, чтобы в студии все. Я смотрю это и беру из интернета. Очень много людей занимаются квиллингом. Вот из этого всего массива я выбрала несколько мастеров, на которых, у которых есть чему поучиться, и на которых хотелось бы равняться. Есть совершенно потрясающий мастер. Ее зовут Юлия Бродская. Она профессиональный художник. Вот она занимается большими картинами, вот на, на, на торец она клеит. Там совершенно потрясающий цвет. Совершенно потрясающая техника. Я пока не знаю, как это делается. Вот мне очень хочется это узнать. Так, Валентина, вы когда начинаете общаться с мастерами, ведь мы скажем, что Творческое объединение Прибужья ⁇ это аматоры, да? Мастера-аматоры. Меня всегда удивляет, что вот это аматорство, оно очень, знаете, как плавно протекает в профессионализм. Потому что сложно сказать, что Татьяна Николаевна аматор. Здесь уже профессиональная подача, видение, mm -hmm. подход, критика вот такая вот, знаете, уже такая качественная. Mm -hmm. Как вы видите, вот, как растет мастер, как он сам к себе подходит, к своему творчеству, это не только мы говорим сегодня о Татьяне Николаевне, потому mm -hmm. что проект ваш называется Новые mm -hmm. имена. Mm -hmm. Да, действительно, новые имена, потому что. Проект включает в себя мастеров с первыми персональными выставками. Mm -hmm. Перед тем, как предложить мастеру персональную выставку, конечно же, мы мастера готовим. И Татьяна Веременко также скажет, что перед тем, как организовать свою персональную выставку и стать участницей этого проекта, много лет плодотворной работы в коллективных да. выставках, презентациях, мастер-классов и, конечно же, по какому мы принципу отбираем этих мастеров для участия в проектах, наверное, это мнение зрителей. сколько закат... зрителей, Зрители... кстати, Неля, и телевидение, насколько востребован мастер, насколько вот вообще как вы показываете, что вы спрашиваете у мастера, интересен мастер, вот также и зритель. Каким работам чаще всего обращается зритель, насколько, как он реагирует, какие отзывы, заставляют ли работы мастера спорить, удивляться, или может быть равнодушным зритель остается. Это какие отзывы в газетах, какие отзывы на телевидении, вот, и это все как пазлы собирается. Такой да. И на сегодняшний день мы видим, что Татьяну приглашают на коллективные выставки Татьяну и на семинарах и в коллегиях она участвует. Это и в Киев работы мы возили, показывали, и действительно это интересно. А почему бы и нет? Не одну, две, три работы представить, а действительно познакомить ближе персонально со зрителями и на, на этой выставке персональной поставить мастера на фоне своих работ. И знаете, как обнажить душу, вот заставить рассказать о себе все, все, что ты не мог сказать, когда ты затерялся на фоне других мастеров. Да, откровение определенное, да, да такое лично И я думаю, творчество. что познакомившись с таким талантливым человеком, удовольствие получит и Татьяна Николаевна, и зрители, которые придут на открытие выставки. мальчика согласна, абсолютно со всем, что сегодня вы говорите. Однако, знаешь, мне кажется, что телевидение, средства массовой информации, общество в целом – это одно. И тем не менее у каждого своя, так сказать, парафия. Мы ждем от творческих людей, чтобы они задавали тон. Понимаешь, вот это мерила, это культура, это, может быть, гармония какая-то. Это идет от вас. А мы уже хватаем. Да? Мы уже делаем дальше свое дело. Но И... если это будет неинтересно подано то Тоже правильно, как, да, как бы я ни предлагала вам, ну возьмите и расскажите об этом человеке. Если о человеке нечего рассказать, если он пуст, если он бледен и неинтересен, я думаю, что и вам, средствам массовой информации, и зрителям будет неинтересно общаться с, Возможно, с ним. Возможно, да. Я знаешь, о чем хочу сказать, и, Татьяна Николаевна, хочу ваше прежде всего мнение. Сегодня сложные времена в Украине. Сегодня мы каждый день думаем... о хлебе насущном в какой-то степени и о мире. И от творческих людей мы ждем вот эту гармонию, какое-то, знаете, понимание сутности, сущности бытия, такое, как, знаете, вот жизнеутверждающее прежде всего, от истинного творчества. Но насколько это вам сложно или легко, вот я бы хотела, чтобы вы поделились, как в условиях такой остроты жизненной, которую мы сейчас переживаем, настроиться прежде всего на мир, на любовь, на гармонию? Ну, мир, любовь и гармония для женщины – это очень важно. И для любой, да, как, чем бы она ни занималась. Мы действительно сейчас очень сложные времена. И вот это творчество для меня – это вот соломинка, за которую реально ухватиться и сохранить равновесие душевное. Потому что куда, куда ни глянь, везде очень сложно, и ты возвращаешься домой, и вот хочется верить, что мой дом, моя крепость, и здесь люди, которые меня понимают, и погружаешься в творчество в это, как спасительный круг, как спасательный круг. Вот для меня это так. И красота, Крас... что-то красивое, что-то, что рождает в душе какие-то добрые, позитивные, оптимистичные такие настроения. Вот это то, что сохраняет душу в здоровье, скажем так, да, и в каком-то психически нормальном конечно, состоянии. Конечно, душевное, физическое да. здоровье. Это... Вот на данный момент это особенно актуально. Я не сразу это почувствовала, честно скажу. Сначала, конечно, занимался, вот хотелось увлечен, увлечен, увлечен. а потом получается вот обратная сторона, мы уже говорили говорили, по-моему, об этом, да, сначала ты садишься работать тогда, когда у тебя все хорошо, а потом ты работаешь и понимаешь, что ты работаешь, потому что у тебя все хорошо. Только в этой ситуации ты можешь себе позволить, такую роскошь, да. И вот сейчас ты уже, я уже лично стараюсь цепляться за это. Не могу дождаться вечера, чтобы прийти и успокоиться. Вот раз успокоиться. Это именно вот то, что передает душевное равновесие. Вот они, видите, вот эти вот формулы жизненного счастья, можно сказать, в сложное время, эмоционально насыщенное время, когда действительно человек находит какую-то для себя отдушину. И черпает оттуда силы для того, чтобы жить. Татьяна Николаевна, сколько работ будет представлено на выставке? На этой выставке будет 40. 39 работ, ну, почти 40. Угу. 23 это будет вышивка, и остальное, квиллин, там 16 работ. Вы уже принимали участие в разных выставках, вы уже имеете определенный опыт, это персональное первое. Какие ожидания от нее? Ой, это очень важный, очень волнующий день такой. И для меня это очень важно, потому что э, любая выставка ⁇ это э, этап. В творческой жизни любого художника, да? И э, это встреча со зрителем, это оценка, да? это реакция, это наблюдение реакции э, зрителей, это и не только, так сказать, любителей, друзей, там, да? а, а и профессионалов тоже, и общение с мастерами, э, с коллегами. И понятное дело, что всегда приятно слышать похвалу. Но когда ты слышишь э, восторженные, так сказать, восклицания от человека, который этим не занимается, это одно. А вот когда ты слышишь это от профессионала, это совершенно другое. То есть это нащупывание своего пути еще вдобавок, да? Вот э, где-то э, по реакции зрителей ты понимаешь, может быть, что нужно изменить, может, может быть, тему нужно изменить, может быть, качество, может направление. Вот это общение, это живое общение. Ну и в каком-то степени, в какой-то степени, это итог на определенном этапе. Давайте пригласим наших зрителей, когда это будет. Где? Выставка будет 18 февраля в 12.00 в да? здании нового кровеческого музея «Старофлотские казармы». Вот, пожалуйста, уважаемые зрители, у кого будет такая возможность и желание, пожалуйста, приходите. Да, вот, Нелечка, я и, и вас хочу пригласить тоже. Спасибо, <свят> Вы обязательно будем. И я хочу сказать, дорогие друзья, что выставка не случайно называется «Лабиринты фантазий». Пожалуйста, найдите время. Сколько будет? Две недели, да, две выставка? Две недели Продолжается. Роста. Найдите за эти две недели время, дорогие друзья, и окунитесь в творчество. А может быть, пройдитесь вот этими лабиринтами фантазии, и пусть она обязательно вас наполнит. А то, что это произойдет, если вы туда попадете, я вас уверяю. Спасибо большое, что вы сегодня были с нами. Я желаю удачи, я желаю наполнения обязательно, новых впечатлений. А какими они будут, мы уже узнаем после выставки. Думаю, что мы обязательно встретимся. Спасибо большое. Спасибо вам. Шановные друзья, до завершения программа, «Розмова на тему». Я Дякую всем, кто склав нам компанию. Я обожаю вам миру, добра и злагоди. Залишайтесь с нами на Thank <music> you.